Друзья, всем привет! Сегодня сделаем наш день отзывом. И это очень замечательная традиция, про которую мы с вами так немножечко забыли. Хочу рассказать вам сегодня свой отзыв, поделиться об этом ИПАМ 900. Это ИПАМ респираторный. Посмотрите, видите, тут наши легкие, бронхи, все вот это, да. То есть при простудных заболеваниях, при кашле, вот он очень хорош. Вообще, в принципе, знаете, при любых воспалениях вы можете использовать этот ИПАМ, потому что это классное противовоспалительное средство вообще, в принципе, от всех болезней, да. И также он имеет защиту клеток от проникновения вирусов, повышает наш иммунитет. Активные вещества этого ИПАМа, они поддерживают бронхиальную систему и способствуют защите дыхательных путей. Он у нас имеет, знаете, такое отхаркивающее, смягчающее действие и применяют его при бронхитах, ларингитах и различным там вот, да, даже у кого просто хриплый голос. Если у вас кашель, если вы вот дышите, пошел хрип, все, обязательно. Даже в принципе, если вы только заболели, и ПАМ 900, он как классное противовоспалительное средство вам поможет. А теперь я хочу рассказать вам, что же для себя я пометила в этом ИПАМе. Знаете, я изначально давала его дочке, но на дочке я же не могу со стороны так прочувствовать. И здесь вот буквально на днях, все вы знаете, да, кто меня слушал, кто смотрел, я поприболела. И вот у меня как-то я одно время, я прям вообще не лечилась, просто чисто сбивала температуру, и как-то я вообще ничего не применяла. Потом я понимаю, что у меня хрипота моя и какое-то вот это вот, да, состояние, и я дышу прямо так. То есть я когда глубоко вздыхаю, у меня какие-то хрипы, вот это все идет и не проходит. И тут я начала просто применять вот этот ИПАМ. Я могу сказать то, что после первого применения я уже увидела результат, и это меня порадовало, я уже начала чувствовать себя лучше, я пропила его 2 дня, прокапала, и у меня все прошло. В общем, могу смело вам заверить, что если у вас вот такие же какие-то симптомы, то это отличное средство, которое вам поможет. И если у вас болит горло, вы можете добавить полосканием, эльбашеном, либо бальзамом корнем.